Видео о том, что иногда надо делать диагностику гидравлической системе. В гидравлике всегда есть фильтр для того, чтобы чистить масло. В данной комплектации фильтр находится в этом бачке внутри. Вот здесь стоит сетка, чуть-чуть ниже. Вот это выход получается у нас. Вот в этом где-то месте стоит сетка, вот полоски вот это, да? Вот. И масло поступает, фильтруется и выходит обратно профильтрованное. Что будет, если забьется сетка? Ну, здесь я не помогу, потому что сетка есть. Сетка, если забивается, у нас получается насос начинает качать масло. Он не проходит. Шланг этот сплющивает. Получается, голодание у нас выходит насоса. И можно испортить этим насос. Вот шланг, наглядный пример, его сплющило. Видно, да? Он должен быть кругленький такой вот. А он стал плоским у меня. Из-за того, что здесь было забито, масло качает насос на себя, брать его не может, шлангу заузило. Все, начинает, здесь не может нормально взять масло, начинает насос вплоть до того, что искать, где хомутики там стоят резиновые и так далее, с резиновыми шлангами, начинает где-то там протягивать воздух на себя, потому что ему надо что-то на себя взять. Поэтому из-за этого фильтра в гидросистеме появляется воздух, потому что взять он его не может, здесь сплющило, воздух где-то подтягивает на себя, из-за этого получается у нас завоздушенность системы. То есть нигде вроде нету проблемы, но из-за фильтра идет завоздушенность системы и начинается гул гидрача. Поэтому смотрите на ваших моделях, где есть фильтра. То есть у меня, например, в этом бачке, например, фильтр. То есть его просто отстегиваешь, сливаешь масло здесь чуть-чуть, грамм 200, аккуратненько так, бутылочку. Отстегиваешь, просто выкидываешь, покупаешь новый, ставишь, соединяешь шланги, доливаешь жидкость. В принципе, прогонять ничего не надо, особо ничего пропускать потом. И все, дальше ездишь. Все. Как бы несложная ситуация. У кого-то, может быть, он навесной есть фильтр. Мало ли. Ищите, смотрите в ваших моделях, у кого есть гидросистема, где находится ваш фильтр. И смотрите за автомобилем. На новых, конечно, может быть, его не надо смотреть. Но на автомобилях с пробегом лучше себя обезопасить и фильтр как-то поменять или промыть.